но да, по скликания первой сессии, нового всемого скликания за и городской рады. Все депутаты уже прошли регистрацию, то есть все 64 человека запроизводской и городской избирательной комиссии зарегистрированы. А вопросы пока вносятся только в признание нового новообрабованной рады, и есть признание полноваженностью запроизводской и городской головы. То есть 64 человека это с учетом всех четырех отказников, которые отказались от своих мандатов. А кто отказался и кто занял их место? отказался у нас Костенко, отказался у нас Гришин, отказался и отказался Фролов. Ну, вместо Костенко зашел Таран Роман Олегович, вместо Гришина вот это у нас кто? Наумов, да, по-моему. Наумов, наумов Геннадий. вместо Фролова Васильчук Геннадий и вместо Шурмы э, Игорь Чумаченко.